Здравствуйте! Сегодня поговорим о сортанах ингибиторов ангиотензина-2. По праву они считаются своеобразными братьями ингибиторов АПФ, также воздействуют на систему РАС, но на более поздних стадиях. Таким образом, отличие от ингибиторов АПФ является то, что он не блокирует выработку ангиотензина-2, а воздействует на его рецепторы. Таким образом, сортаны избирательно блокируют те рецепторы, которые негативно скажутся на нашем организме. Это вазоконстрикция, сужение сосудов, фиброз сердца сосудов, а также задержка натрия и воды. Таким образом, не предотвращая его положительное влияние на организм, например, он не воздействует на выработку оксида азота, который играет важную роль в нашем организме. Он расслабляет сосуды, улучшает кровообращение, предотвращает тромбообразование и предотвращает воспалительные процессы, которые могут происходить в внутренней прослойке эндотелия сосудов, повреждение сосудов. Также улучшает эластичность и поддерживает ее функциональность. Таким образом, и сортаны по сравнению с ингибиторами АПФ намного реже вызывают побочных эффектов, такие как сухой кашель, ангионевротический отек, и являются препаратом выбора при непереносимости ингибиторов АПФ, либо когда ингибиторы АПФ неэффективны. И одна из распространенных причин, почему ингибиторы АПФ могут быть неэффективны для лечения гипертонической болезни, это то, что ангиотензин-2 в организме вырабатывается у нас не только ангиотензин превращающим ферментом, но и другими ферментами, такими как химаза. Такой обходной путь позволяет ангиотензину-2 вырабатываться даже при полной блокаде ангиотензин превращающего фермента. И вследствие чего ингибиторы АПФ, естественно, будут неэффективны, и препаратом выбора будут являться сортаны. Основные преимущества сортанов в том, что у них достаточно мягкий постепенный гипотензивный эффект и столь же мягкий постепенное его прекращение. Он не дает резкого гипотензивного эффекта, у них нет синдрома отмены. Это с одной стороны плюс, но минус в том, что пациенты, особенно при стойкой гипертензии, данные лекарственные препараты, они начинают свое действие не сразу, а в течение 1-2 недель. И таким образом, таким пациентам врачи обычно назначают либо дополнительную терапию на определенный период, либо оставляют те, которые принимали раньше гипотензивные препараты, для того, чтобы поддерживать терапевтический уровень артериального давления и в последующем их переводят уже на основное лечение сортанами. Основными плюсами также является то, что он достаточно высоко органопротекторный, то есть защищает внутренние органы от повреждения. Удобство применения 1 раз в сутки, а также контроль артериального давления в утренние часы, когда повышен риск инсультов, инфарктов, не вызывает сухой кашель, не вызывает эректильных дисфункций по сравнению с бета-блокаторами. Особенности каждого из сортанов. Лазартан, его особенность является то, что он применяется у пациентов, склонных к подагре и урикемии. Он является пролекарством, то есть требует метаболизма в печени. Таким образом, 65% выводится через желчь и 35% почками. Лазартан является блокатором УРАТа-1. УРАТ-1 – это транспортер, который отвечает за обратное всасывание мочевой кислоты с почек в кровь. За счет ее блокады этого не происходит, и он естественным путем выводится из организма. Это позволяет применять данный лекарственный препарат у пациентов, склонны к подагре и либо урикемии. Телмисартан. У него есть уникальное побочное действие. Он влияет на углеводно-жировой обмен. Его механизм действия немного связан с сахароснижающими препаратами.
немного понижает уровень сахара в крови, улучшает чувствительность к инсулину и потенциально воздействует на массу тела. На 98% он выводится через желчь, что позволяет его применять пациентов с хронической болезнью почек. И в практике его могут назначить пациентам, не имеющим в анамнезе гипертонической болезни, а для лечения ХПН. Таким образом, он улучшает фильтрационную способность почек, защищает ее от повреждения и уменьшает уровень белка в моче. Кандиосартан является тоже одним из сартанов, который обладает отличным гипотензивным эффектом. Применяется при гипертонической болезни, включая случаи систолической гипертензии. То есть в тех случаях, когда повышено только верхнее систолическое давление. Метаболически нейтрален, обладает высокой органопротекцией, то есть защищает сердце, почки, что позволяет применять пациентов, склонных к хронической болезни почек. Алмес-сартан, ярких отличий от других сартанов нету, также эффективный, длительного действия, обладает органопротекцией, работает сутки и метаболически нейтральный. Такая золотая середина среди сартанов. Ирбисартан — это сартан с особым акцентом на почки. Он показал отличные результаты у пациентов с сахарным диабетом и поражением почек. Если у пациента гипертония и сахарный диабет второго типа, то он является отличным вариантом для защиты почек. Валсартан — это классика среди сартанов, надежный, применяется после инфаркта, а также назначают при сердечной недостаточности. Достаточно эффективный, удобен в комбинации и без лишних метаболических влияний. Поддержка, особенно хорошая поддержка постинфарктный период. Азил-сартан, всеми известный Эдарби, является одним из мощных сартанов на сегодняшний день. В ряде исследований он показал стойкий гипотензивный эффект и систолического и диастолического показателя артериального давления по сравнению с другими сартанами, а также гипотензивный эффект у него наступает намного быстрее по сравнению с другими, также работает 24/7, обладает высокой органопротекцией, уменьшает инсулинорезистентность, метаболизируется в печени, но это не влияет на функции печени. Ну, на этом у меня все. Спасибо за внимание и до новых встреч на моем канале «Здоровье для души». Будьте здоровы!